Автор Эмма Буше. Пикник, ла-ла-ла-ла-ла. Просто прекрасный день для пикника. Пикник, да. Квикник, уху. Ничего не готово. Уходите! У вас еще есть время поиграть до обеда. Играть! Я придумала новую игру. Пойдем, пришелец. Не забудь, пришелец. Приземлишься на освещенное место, и ты выбыл. Это филин храпит. Он обычно спит в самый разгар дня. Смотри, пришелец. Кво! Ты прыгнула далеко! Ты выбыл, пришелец! Ванда, смотри! Там, на клетке! Это какая-то смешная птичка. Я летучая мышь, и вы меня разбудили. Простите, мистер мышь, а почему вы спали? Ха, как ты думаешь? Потому что усталый и ворчливый. Я все слышал. Эй, куда вы полетели? Бежим за ним! Здесь так темно! Очень-очень темно! Эх, был бы у нас фонарик! Фонари. Смотри, Кэкуэсто. Фонарь для тебя. Смотри. Ты нашел мышь. Трех квышей. Забавно, что они спят вверх ногами. Выключите свой свет. Кто? Где? Там! Добро пожаловать в пещеру! Спасибо! Вы снова меня разбудили! Ворчун! Это новые друзья! Он всегда ворчит, если его рано будет! Рано? Но сейчас уже полдень!
ты. Мы всегда спим весь день. И... Не спим всю ночь! Мы обожаем темноту. И нам не нравится свет. Это Филин нюхает? Да, Филин наш будильник. Нам уже пора вставать. Что-то я совсем не выспался. Вперед! Можно нам с вами? Конечно, можно! Вперед, пришелец! Но еще не должно быть темно. Еще даже обеда не было. Не успел глаз сомкнуть. Филин спит весь день и не спит всю ночь, как летучие крыши. Мыши-пришелец, совы и летучие мыши просыпаются ночью. Пока-пока! Спокойной ночи и приятных всем сновидений. Эти белки уже давным-давно должны спать. Но еще не может быть ночь. Как же папин пикник? Так темно, что коровы забрели в пруд. Я промокла. Кто выключил солнце? Шлепайте отсюда, это наш пруд. И сейчас пора на крыловую. Но я еще совсем не устал. Сейчас день или сейчас ночь, пришелец? Это хороший вопрос. Уже пора спать. Знаем, почему темно. Идите за нами! В чем дело? Посмотрите на небо. О, нет! Солнечные лучи! Без них солнце потускнело. Скорее! Дома! Да!
море. Как раз вовремя. Все-таки сегодня прекрасный день для пикника в нашем саду. Солнечный луч, пришелец. Кекуэто! Ого!